Всем привет, ребята, з вами Миша. Всем привет! З вами мой Курос и Дед. Ну, как всегда, мы будем снимать помните на канале Короса було видео. То шоу у мене на канале будете фильм Армия. Да. Ну мы сегодня будем його моє робити. Я там Артем. Два, два, восемь, девять. Да. Я его название оставлю в комментариях. Да. Тоже, ребята, мы приступаем. Берите всего вкусного. А мы приступаем. Два, три. Я же равно тут гулять. Привет. домой, попьешь мэма. есть? Да, Даже еще, еще А я пока еще пойду, подивлюсь, что там. На улице. Ладно, ну что это такое интересное? <плес> <плес> О, сразу двое. Ой-ой. Миша. Миша. Ч? Открывай дверь, закрываемся. Yeah. Там за столом, там за столом мы приехали. Что нам делать? Я не знаю. Ну, придется и ты. Да. Из машины вышел... Опа, ты самый генерал той армии. Так, ну что, вы идете в армию. Это одно, что я вам могу сказать. Садитесь в машину и едьте со мной. Хорошо. А вы точно, а вы точно хороший. Да, да, точно. Ой, -ой. Вы, на, вы нас чуть не угробили. Это так специально. Ладно. Вон, идите пока что есть, а я У вас подожду. Хорошо. бро. я пойду переодеваться, а вот зачем выберем? Давай. Так. Ой, я буду тут. А я тут, значит. О, классно, у мене Ой, хата тачі. так. Ми все, пришли переодягатися. Все. Готово. Так, я пойду туда урожку куплю. Да тут... А, здрасте, а тут можно поступить да? А можно нам купить вот это 47 и пистолет? Реально, тут не треба куплять, тут треба а, поступать. На так, это нам и пистолет и АК-47. Ну, надо держать. Спасибо. А еще можно поступить сюда? Можно поступить? Поступайте, я скажу, можно? Да, можно. А, окей, спасибо обратно ну спасибо тебе давай я полетел на разведку хорошо Ой, не возьму не знаю. а я не летать. Тогда, ну, что, брат, ну? а я готова. Нам треба на научиться. Тебе треба научиться на таком мы а не и... стремишься. Да. Господи, да цену возможно на них летать просто. Возможно, да, да. Я приду кров Закрыто, Ну давай тоді левадный спат, и подумай, что що уже шоссе нечего настало. Я nee, почти ничего. А я пока что буду прочитаю. Ну да, ничего, но я прочитаю кое-что. А я ляжу спать. Опа, все, я спокоюсь. Спокойной ночи. О, спокойной ночи. Рота подъем. Господи. Ё, ой. Рота. Что случилось? <связь> У нас тренировка по стрельбе запланована. Ну давайте її проведем тоді. Так, а вы купляли вообще урушка? Да. Я тоже купляв. Ну ладно, тоді пробуйте стрелять. Так. А тепер с пистолета давай, бро. Пистолеты хорошо. генерал, как вам наши результаты? А, ну все хорошо, вы приняты. Ну, это уже плохо дело, что нас принял, скажи. Ага, пришли за мной. Я тебе кое-что покажу. Ну, а я пока что пойду, ну, а я пока что пойду в свой дом. Да. Не, я тебе кое-что пиш... покажу. Пишли. Что ты хочешь мне показать? Пошли ко мне. Я вчера посадил в телефоне, и я нашел, как управлять самолет, самолетами. А давай попробуем. Я уже пробовала в Вот, иди тренируйся, а я покажу, попробую свои навыки делать. делать. Ты телефон не буду. А там еще пострель Ну, пострель. Бро, по стрельбе мы уже научились. Потому, потому что ты еще что хорошо стрелял. И... Я, я, я пойду в генерала, попрошу нормально смотреть Генерал, что? Можно мне новый самолет? Истребитель? О, ну, не знаю. Я умею водить. Не, не водить, а ехать вообще-то. А, летать. Да, летать я умею. Ну, дивись, если я его себе, то будешь платить 74 миллиона. Я тебе, если... Вообще-то у меня так, охрана мощная. Не я... Я только попробуй у меня стральник. Спорим на сотку. Ну давай. <звук> Кстати, бро, я уже научился летать. Не зря тебе телефон помех. Да. Так. Начальник. Чё? Я готов. Ну давай, подивимся, кто. Ну хорошо, ты пришел проверку. И сейчас... я буду принять нет, чтобы она истребитель. Да. Дизер, Гал, а можно мне тоже истребитель? Ну давай, опять пять спорим на сотку. Хорошо. Три. Давай, на сотку. Mm -hmm. Ну, держи. Якщо шо не так, шос не так, я Я начальник по боксу, я тебе ну. розмотаю. Так, генерал, подивіться на моє, Ми ж теж поспали на сотку. Ну хорошо. О. Mm, ну хорошо, ты летаешь. Ну раз, держи свою сотку. Начальник, смотри, сюда. что могу. Ну давай, а... давай, доблюся. Пизды, что ты там казал? Посмотрите, где я могу. А ну давай, давай. Крисмас <звучит> Кстати, начальник. Отдайте нам джет паки. М -м, держите тогда. Thank you very much. Пи, -пи, -пи, пи Так, я тебе поставлю в джетпак и в твою комнату, хорошо? Хорошо. Блин, надо танк провернуть. Э, э, давай, давай. Начальника. Что? Я пошел на разведку. Хорошо, иди. Не це шо, пішди, йди сюди. Шо? Я тобі даю рацію, дивись, якщо з тобою щось стане плуге, то зараз же одкликайся. Хорошо, я буду дивитися, що дрони там не полетять. Хорошо. Тем временем Артем пошел смотреть за дронами. Батры. Да ну, блин, даже дроны. Опа, опа, опа. Да. Нет, уже винтовку, винтовку, винтовку так получше. Да. А. А. Опа, театры. Начальник, я сбыл дрон. Молодец. Бро, поздравляй меня, я сбыл дрон. Молодец. Так. Стоп, стоп, стоп. Я сейчас приду, добрый, я а ну давай обои прочитаю. Вот беру. Все, я взял джип. Выходи. Диван, як. Як ты посунулся вообще в диван? Давай. А, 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 шо шо? а, а. что это? Начальник. Что? Нам срака. Почему? Свой не будет на нас нападать Бля, це іще одна угроза от них. роза ну, одних водити в военный стол. И че, мы готовы до боя? Хорошо, ну давайте зараз сидіти спати. Зараз вообще вечер. Я зараз проволоку чуть-чуть поставлю. Хорошо, ставь. раз я поставлю проволоку. Я начальник. Спокойного ночи. Спок... Спокойно... Спокойной ночи. Спокойной спокойной ночи. Брат, спокойной ночи. Спокойной ночи. Итак, ребята, на этом конец первой серии. Я надеюсь, что вы его досмотрели до конца. Всем пока, ребята. С вами был Корос и Машутка. Всем пока, ребята.